Всем привет. Всем привет. Идем на от Сереги Духоты. Сереж, как, ваше здоровье, как вы все почуваете? да, в принципе, сейчас особо изменений каких-то нету, в принципе. Исследования дальше не делаю, перестал этим всем заниматься, в принципе. И... там езжу только на диализ и, в принципе, все. Так, анализы отслеживаю, больше ничего. Не знаю, ну пока так же все, пока без изменений. Слава Богу. Самочувствие, ну сейчас сами mm. начали тренироваться. Ну по чуть-чуть начал тренироваться, но самочувствие так то хуже, то лучше, то хуже, то лучше, она так, знаешь, в зависимости, от не знаю чего, но волны есть. Да. Ой, ну так начинаем. Добрый день, здоровье Сергея, что посоветуете из спортивного питания или из бадов для более быстрого восстановления после тренировки для натурального тренинга? Ну, Саня, для БАДов, наверное, витамины и минералы, скорее всего. Опять же, это витамин группы В, группы С, там около 1000 миллиграмм в день с утра. А, витамин Е, от 200 до 400 миллиграмм в день. Ну и, опять же, смотреть за солевым водным балансом, опять же, чтобы минералы не пополнять, минерализацию делать. Определенные там магний мы, для сердца мы, там, калий мы, для костей мы, в принципе, для сердца мы... Ну, так особо попадание каких-то бадов не, необходимых, вот это самые необходимые такие цинк мы, там, а все остальное, наверное, должно быть с натуральной еды, в принципе, мясом подособ всі вітаміни з соглястом тяг не більше усвоюється лучше, бля, в, в продуктах, м'ясо, зелень, все остальне. От як зберегти свою печінку при об'ємному харчуванні і прийому фарми. Можна короткий список заборонених продуктів, яких не е слід жувати, аби звести їх до мінімуму. Ну і саме головне таке, що, в принципі, це прості вуглеводи, які бомбять, в принципі, печінку, мета. Это вода сладкая, сахар, сахара, крема всякие с сахарами, в принципе. Опять же, фастфуды все, в принципе, все, потому что все, в принципе, они на чем, на этом жареном масле, в принципе, оно все это фритюре, это все, блядь, конечно, организму перерабатывать очень тяжело. Там можно какие-то праздники для себя делать, иногда, когда захочется, но так, чтобы это было регулярно, там, через день это все поедание это, конечно, не сильно хорошая идея. Опять же, это, если вы молодой парень, там, от 16 там, до 25 лет, как бы организм будет все это бля, либеритировать и помогать вам восстанавливать. Но рано или поздно это все заканчивается, в зависимости от вашего здоровья. У кого-то раньше, у кого-то позже. Бля, и уже придется с какими-то вспомогательными препаратами это все подшаманивать и поджелудочную, и желчную, и печенку помогать ей работать поэтому наверное соблюдать лучше такие знаешь золотую середину иногда там если хочется покушать что-то можешь покушать но так что правила в принципе были не обязательно это должно быть вареное можно жарить его и парить и, и тушить в принципе но чтобы не было это переработанного масла тысячу раз знаешь это которое используют в фастфуде в основном и мучное очень плохо в принципе на печени в принципе а так в принципе Таких особых там запретов, наверное, нету, кроме как сладкой воды, наверное, самая поганое что может быть при газированной, и, в принципе, и фастфудов, наверное, так. Как заниматься при протрузиях и остеохондрозе хребта? Что может помочь по препаратах? Ну, наверное, при протрузиях уже заниматься, наверное, опять же нужно с ограничениями, если вы не профессиональный спортсмен. И цель стоит, наверное, просто, ну, хорошо выглядеть, а если не... а цель другая, там, спортивное достижение, то, наверное, с какими-то вещами придется мириться с болевыми. То есть, если вы настырный парень, все равно с протрузией будете влезть в ту систему, где это все будет ухудшаться, а оно будет ухудшаться, если будете вы биться к рекордам и все остальное, то, в принципе, нет такого, что оно будет сохраняться в одном положении, либо а, становится лучше. И мышечный корсет сильно помогает, конечно, но с возрастом мышечный корсет уменьшается, и эти проблемы, которые, в принципе, держал мышечный корсет, то ухудшается ситуация, и проблемы становятся более глобальными. Поэтому некоторые доводит до операции, в принципе, но операция это не панацея того, что вас вылечат и у вас нет, не будет проблем. Поэтому, возможно, и ухудшение здоровья после операции и все остальное. Поэтому я думаю, все таки лучше исключить всякие нагрузки, те, которые приводят осевые, например, да, там, которые на позвоночник давят и все время, блядь, и не под этими компрессионными нагрузками. И обезболивающие, в принципе, это не самый хороший вариант, потому что он все равно приведет к тому, к тупику. Наверное. Упор больше на тренажер. Ну, тренажерный, да, в принципе, там можно делать там всякие упражнения, но опять же нужно избирательным способом все выбирать тренажеры там э, в ущерб там на какие-то силовым показателям, но с той по... частью так, чтобы не было больше, где меньше всего болевых ощущений. Тогда и не придется бороться с ними потом и позже, и все остальное, конечно. Много парней, которые терпят эти все нагрузки, но, как правило, это все выгребается уже после такого возраста, там уже после 35, уже начинаются такие проблемы, что люди уже не то, что там выступать физические на соревнованиях каких-то не могут, они, в принципе, заниматься не могут, половину вещей каких-то делать в зале, потому что, блядь, нет возможности такой пушек, кроме боли, оно ничего не приносит, блядь. Делал ли Сергей Викторович перерывы в тренировках, условно на неделю, чтобы восстановить СНС, вернуть силы, когда после 8-10 недель интенсивного тренинга совсем уставший организм, ну, или, или тренироваться ну, через силу? Ну, если смотреть, о чем мы говорим. Если говорим обо мне, то у меня перерыв, наверное, были только после соревновательной, например соревнований, когда заканчиваются соревнования, я там по-любому месяц себе брал отдыха. И, в принципе, либо не тренировался вообще, либо тренировал какие-то ну, довольно легко отдохнуть. Поэтому не было, ну, только вот такие, принципе, а вот такие специально делать в межсезонье какие-то перерывы, то я никогда не делал. Для меня там три дня было пропустить, уже мне, вылетел с режима, в принципе ну, что-то или травма какая-то может должна быть, или что-то еще. Если там какие-то вещи я не мог делать, например, в данной тренировке, то я ну, как бы пропускал этот день, но и шел дальше. В принципе, у меня такое было, когда-то я раздробил локоть, в принципе, упал на локоть, на ступеньку, и, в принципе, верх, верхнюю часть тела не мог делать вообще. В и, и три месяца, около трех месяцев качал одни ноги пять раз в неделю. То есть одну тяжелую тренировку, вторую легкую тренировку, тяжелую легкую. Там первую на 6 повторений, вторую на 20. Вот, в принципе, у меня такой один период был, когда я вот, ноги как бы надо было и подтянуть, и, и надо было выделить время. Но специально этого времени не выделялось, но ну, получил травму, да, уже так получилось, что, в принципе, сложилось так по жизни. Да. Получился, по Да, да, конечно. Доброго дня. Можете дать несколько порад для покращения травления? БАДы, НИКИ, и так далее. Ну, ребята, смотрите, в принципе, для покращения, в принципе, питания нужно в первую очередь разнообразить его. Блять. То есть, если будете есть одну и ту же еду, она рано или поздно вам все равно организм вам ставит, ставит стоп. То бишь, вы или не можете ее больше есть, либо какие-то начинаются проблемы с ЖКТ, бля, и все остальное. То бишь, более всего разнообразие еды помогает, опять же, помогает кому как помогает клетчатка, зелень кому-то кому-то не помогает абсолютно, только мешает, но это опять же надо смотреть по себе, ну, опять же, пробовать какие-то вещи, и, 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 э, хорошо помогает, в принципе, такие хофетол препарат, в принципе, для желчного выбрасывает желчь, освежает, выгоняет застой в принципе после еды по две таблетки принимать. Так чтобы специально блядь, принимать э, именно такие например, препараты, как креон, фистал, в принципе, они довольно тяжелые. Их, в принципе, нельзя на бафсте на, на основе принимать. И можно принимать там, наверное, раз-два месяца на две недели, просто повысить свою обменник, немножко повысить бактериями, тем, чтобы помогала тебе. А постоянно не нужно этого делать, потому что, в принципе, организм привыкает и уже потом сам особо не справляется. Ну, как правило, это разнообразие еды, в принципе, и поднимает и аппетит, и опять же, отрегулировать эти все вещи, жиры, белки, углеводы, так, чтобы одно не перекрывало другое и не бродило там лишний раз от этих самых углеводов, потому что ребята запихиваются, думают, что как бы в пользу углеводами опять это все, ну, типа массу набирать, а получается так, что лишние эти углеводы только бродят и все остальное, лишний белок, в принципе, как бы он лишним не может быть, он все равно выводится, в принципе, но это опять же подгружает и печень, подгружает и и почки подгружает, поэтому если ты со временем становишься тяжелым атлетом, то тебе потребление белка приходится увеличивать, тогда это все работает. А когда люди смотрят, он весит там 75 килограмм и ест белка, блядь, на 4 грамма на килограмм, то, конечно, ранист не справляется, потому что ему некуда их засунуть. Поэтому, опять же, отрегулировать в своем питание, я считаю, что, в принципе, лучше всего питаться, в принципе, наверное, часто, но не такими порциями, как, чтобы постоянно был такой, знаешь, поел, но еще бы доел, бы еще что-нибудь, в принципе, такой, что проголод немножко, чтобы все время хотелось есть. Вот это лучший вариант всего если у человека есть ночные смены, но не сильно интенсивная работа продуктивно ли тренироваться на максимум после ночных смен или перед сменой? Ну, тут вопрос только ваш в принципе опять как вы про эту ночную смену отбудете, а если вы не активны и все это время питаетесь на каждые там два-три часа на принципе то можно выбрать для себя какую-то систему, там, либо до, либо после, то как вам больше приятней Но опять же, зависит от сна. Если вы днем придете, будете досыпать, и ваши часы сна не будут сильно отличаться от нормального режима, там, это не будет 2-3 часа, 4, а полноценных 8 часов, то вы можете в режиме жить, в принципе, ну, ночной смены, опять же, ориентироваться, еще может, там подбрасывать мелатонин, в принципе, чтобы Потому что мелатонин будет вырабатываться только в тёмное время суток, поэтому так, чтобы вам легко было спать полноценно. То есть где-то подбрасывать этот гармош, чтобы он вам помогал спать, восстанавливаться, да. Чему пандухота вирішив тренуватися? Чи лікарі забороняють? Чи тренування допомагає краще себе почувати? Ну, во-первых, в России забороняють, это правда. они на себя лишнюю ответственность не, не хотят брать. В принципе, любая физическая нагрузка там ведет к изменению давления, всего остального, потребление воды. А так как, в принципе, потребление воды у меня ограничено там до пол-литра в день, в принципе, не сильно раз, раз А на тренировке все равно два пару глотков все равно девушка уже сушит и все остальное. А это лишняя задержка воды, в принципе, это то все, что нужно убирать диализом, потому что у меня так уже вода не выходит. Поэтому Физическая нагрузка, как бы, она меня держит, ну, в таком, в режиме, в принципе, того, что я полноценный человек, в принципе, и могу себе, как бы, знаешь, там, быть в жизненной такой позиции своей, которой я могу и позаниматься и все остальное. Ну, в принципе, и все, что способствует этому лечению, это, в принципе, это все против физической нагрузки. То есть они не, не хотят видеть меня, чтобы я занимался в зале, в принципе. Каждый раз мне об этом говорят, но я просто чувствую, когда я... Бля ты перестаешь есть, ты перестаешь пить, и ты превращаешься просто в старика 70-летнего тела твоего вообще, не похоже вообще, непонятно на, какой, на что, блядь, нахуй, и нету ни сил, ни физических, и уже ты понимаешь, что восстановиться ты уже никогда не сможешь, потому что ни времени у тебя нету, ни здоровья, поэтому либо какой-то надо держать вот этот баланс немножко туда, немножко сюда, так, в принципе, приходится, ну, и, в принципе, в этом все равно ты работаешь с этим приходится в этом и жить, и работать, и, в принципе, и пробовать заниматься, в принципе, надо. Это же рядом. Чем жить и без диализа? Мне нет, блядь. У меня без диализа получится прожить неделю. Из каких препаратов сделать первый курс после длинного перерыва в 8 лет, вместо 2 года? Ну, наверное, все-таки тестостерон, и такой препарат, как Примабалан, наверное, скорее всего, балденон не стоит трогать, так как, в принципе, будет поднимать гематокрит, и, в принципе, с этим потом как-то бороться ну, не особо, блядь, это хочется. Поэтому лучше использовать тестостерон и, наверное, Примабалан, в принципе. Такие препараты оральные, как бы, не стоит это делать. 40 лет уже, в принципе, ХЖЧ, в принципе, можно не делать уже, в принципе, акцент на, на это уже, в принципе, если нету там каких-то детей делать или что-то еще, то, в принципе, ну, нету смысла этим заниматься уже, когда... есть только смысл там смотреть по собственным анализам крови, как это все организм работает и все остальное, наблюдать за печенью, почками, сердцем, и... смотреть анализы, в принципе, и... Наверное, самые таких два главных стероида наверное, длинный препарат с в принципе, который будет ровно выводить вашу гормональную систему без каких-то прыжков, блядь, нахуй, вверх-вниз. И прямобаланс который более такой щадящий и не задерживает воду и особо не меняет особо. Но вам даст работоспособность, силы, и что там какое-то мясо нарастит все равно алкоголь на курсе, расскажите, пожалуйста, за и против. Ну, смотрите, да, и если это, в принципе, вы любитель алкоголя и вы себе будете позволять раз в неделю там выпить 100-150 грамм коньяка или сухого вина, в принципе, ничего в этом страшного нет, если на системе будете каждый день там по 200 грамм вина или по бутылке, то это уже какой-то алкоголизм, наверное, в принципе, и все это все равно будет грузить и печень. Опять обменные эти свойства вашей печени и восстанавливаться, и все остальное. Поэтому все в разумных пределах должно быть. Вот такой принцип. Стоит ли применять рибоксин и, или что-то из аптеки, если проблем со здоровьем, с организмом нет, и чисто для профилактики? Ну, рибоксин хороший препарат, он дает хорошее насыщение кровью, кислородом в принципе и сердечную мышцу, поэтому использовать его можно там перед тренировкой за полчаса там две-три таблетки выпить, он вам поможет и э, интенсивность вашу увеличить и в принципе будет более приятно работать, поэтому это будет ощутимо на вашей работе, плохого он ничего не принесет. Мидрона тоже в принципе хороший препарат сердечный, хотя в спорте он запрещен как допинг, если ну, если спортсмен. который проходит допинг-контроль, то в принципе можете его использовать. Ну ничего плохого там не вижу. Багато спортсменів в залі, які приходять на тренування в оверсайз, оверсайз футболки або кофті, але під ними завжди є майка. Цікаво для чого це одягати футболку поверх майки і посеред тренування її знімати. Ну, поки у всіх, в принципі, причини різні, в принципі, для чого Как правило, так, чтобы не привлекать сначала к себе внимание, потом, в принципе, когда ты уже начинаешь потеть и весь мокрый, в принципе, бросать больше, ну, его при... и легче и снимать, в принципе, потом, чтобы мокрую вещь, потому что эти все размеры по, по размеру, в принципе, и с ними тяжело и снимать потом после тренировки, они не сильно приятно на тело, поэтому... Ну, я всегда тренировался одетый, в принципе, очень редко, в принципе, даже с голыми руками я занимался. Поэтому, ну, мне более было приятно, когда мое тело больше окутанное, руки, ноги, в принципе, были, и более чувствовал контакт с, а, с тканью, блядь, и мне более, так, более уверенно. Давало какую-то такую моральную безопасность для того, что, ну, где-то, да, что на себе не засматривайся, а там, не в зеркале ничего там не рассматриваешь, а больше сосредоточен на работе больше ни на чем. по тренировкам у вас можно попасть, вас попасть? Можно, да, онлайн, и работаю онлайн, в принципе, не прекращаю работать, в принципе. Работаю оффлайн, в принципе, в зале тренировки тоже беру. В принципе. звоните им есть телефоны, там, в принципе. Телеграм, в принципе, в принципе, пишите, отвечу на каждое сообщение, которое пришлется. Дякую, Сережа. И вам. Дякую.